В эфире радио Крым Реалии «Крымское утро». Здравствуйте, вы слушаете радио Крым Реалии, с вами Андрей Гевко. Через 15 минут в студии появится мой коллега Сергей Макрушин. Сегодня мы поговорим о судьях Крыма, которые изменили присяги, которых судят на материковой части Украины. Подключайтесь к обсуждению по телефону 8 800 1006 926. Наши трансляции можно комментировать в интернете, на Facebook и YouTube страницах Крым Реалии. Ваше мнение важно. К нам всегда можно дозвониться по телефону. Напомню, что бесплатный номер для звонков из Крыма 8 800 1006 926. Номер телефона для жителей материковой части Украины 044 490 2905. А начинаем мы с выпуска новостей. И для начала о самых важных и знаковых событиях. Крымское утро. Офис Генерального прокурора Украины открыл уголовное производство, а Служба безопасности Украины начала досудебное расследование после журналистского расследования программы «Схема». Это совместный проект «Радио Свобода» и телеканала ЮА-1 о многомиллионном кредите, выданном государственным Укрексимбанком, сообщает «Радио Свобода». В офисе Генпрокурора отметили, что производство открыли после обращений народных депутатов, которые ссылались на материал программы «Схемы», а именно на расследование под названием «Мецгер, ДНР, Скаймол и 60 миллионов долларов», обнародованные 7 октября. Схемам удалось выяснить, что государственный Укрексимбанк выдал 60 миллионов долларов кредита фирмам бизнесмена, чья компания ведет деятельность на захваченной группировкой ДНР территории и платит налоги оккупационным властям. А как гарантию возврата этих денег банк взял под залог объект, ценность и надежность которого сомнительна. Это киевский торгово-развлекательный центр «Скаймол», за которым уже более 10 лет идет борьба в нескольких юрисдикциях. В офисе Генпрокурора сообщили, что 19 октября прокурор открыл уголовное производство по статье 258.5, часть 3 Уголовного кодекса Украины. Это финансирование терроризма, совершенного организованной группой в особо крупном размере, что имело тяжелые последствия. Такое преступление предусматривает наказание в виде лишения свободы от 10 до 12 лет с лишением занимать определенные должности сроком до 3 лет и конфискацией имущества. 4 октября во время интервью с председателем правления Укрексимбанка Евгением Мецгером журналист «Схем» спросил его о крупном валютном кредите под залог проблемного актива, который банк выдал бизнесмену, чья компания платит налоги группировки ДНР. Мецгеру не понравился вопрос, он приказал охране, цитата, «забрать камеры у журналистов и достать из них кассеты». По приказу Евгения Мецгера сотрудники банка применили физическую силу к оператору «Схем», отобрали у него 2 камеры и карточки, на которые производилась запись, и удалили записанные видео. Журналисту удалось записать инцидент на аудио. Журналисты обратились в правоохранительные органы, после чего национальная полиция открыла уголовное производство. Банк отрицал факт нападения, но впоследствии «Схемы» восстановили удаленное видео и обнародовали его. Мецгер позже извинился перед журналистами и назвал свои действия недопустимыми. Наблюдательный совет Государственного Укрексимбанка 6 октября принял решение отстранить председателя правления финансового учреждения Мецгера и 2 сотрудников банка на время проведения внутреннего расследования. Временным исполняющим обязанности председателя правления стал Сергей Ермаков. Реагируя на расследование, Мецгер заявил, что банк, цитата, «не совершил никакого нарушения, а выявленные журналистами документы следует передать правоохранителям, которые должны провести расследование». 11 октября Мецгер написал заявление об увольнении, которое в тот же день одобрил наблюдательный совет Укрексимбанка. Переходим к новостям Крыма. Жесткого локдауна и установки блокпостов в аннексированном Крыму не будет. Об этом заявил 27 октября подконтрольный Кремлю глава Крыма Сергей Аксенов. Он также отметил, что установки блокпостов в Крыму не будет, несмотря на рост заболеваемости коронавирусом. Как сообщает провластный сайт Крыминформ, Аксенов также не видит целесообразности в тотальном локдауне на полуострове. Далее цитата. «У нас полного локдауна не будет, я не вижу целесообразности закрывать все учреждения, бизнес и так далее. Неделя будет нерабочая, как и положено, но бизнес с ограничениями, но работать будет». Конец цитаты. При этом Аксенов попросил власти соседней России не вводить дополнительные транспортные рейсы на полуостров. Об этом он сказал в комментарии журналистам провластного телеканала «Крым-24».
Мое предложение было такое, поскольку на этот сезон сразу, в смысле на этот временной период, начали подавать заявки на то, чтобы дополнительно поставить рейсы. Я категорически против, поэтому понимаем ситуацию, понимаем, что сейчас будет время у всех выходные дни, понимаем, что люди могут захотеть поехать на отдых. Однако сегодня эпидемическая ситуация такая, что просто просим всех, уважаемые сограждане, то есть мы в такой же ситуации, как и другие регионы, находимся. И система здравоохранения Крыма имеет свой предел. В Крыму вновь фиксируют рекордные показатели посуточной заболеваемости COVID-19. К утру 27 октября было выявлено 670 новых случаев. Накануне сообщалось о 662 случаях COVID-19, выявленных за сутки. К примеру, в Симферополе коечный фонд развернут уже на 100%. Об этом в комментарии «Крым-24» рассказал заместитель подконтрольного России министра здравоохранения Крыма Антон Лесковский. Подключаем помощь, в том числе других организаций наших медицинских, которые не задействованы в оказании первичной амбулаторной помощи, то есть направляя своих специалистов для помощи именно в пунктах вакцинации и в амбулаторном звене. Активно сейчас прорабатываем вопрос медицинской академии, в том числе по привлечению студентов 5-6 курсов, для того, чтобы насытить пункты вакцинации под контролем опытных врачей, то есть измерить давление, оценить состояние, заполнить документацию. С 25 октября в Крыму, напомним, начали действовать новые ограничения, введенные властями в связи с ухудшением ситуации с пандемией коронавируса. Крымско-татарские активисты предлагают признать первые дни Курбан-Байрама и Араза-Байрама официальными государственными праздниками в Украине. Об этом сообщает Укринформ. Такое предложение прозвучало во время форума «Юг Украины. Нива Европы» от члена Меджлиса крымско-татарского народа Абмеджита Сулейманова. В Украине же живет около 3 миллионов мусульман. Мы празднуем Пасху, Троицу, по католическому календарю сегодня говорим о 25 декабря. А что было бы, в принципе, вот обращаясь к вам, как депутату Верховной Рады Украины, что стоило бы, тем более есть указ президента от прошлого года, если я не ошибаюсь, дать памятные даты, чтобы и признать праздниками. Что стоило бы, например, той же Верховной Раде признать первые дни Араза-Байрам и Курбан-Байрам праздничными днями? Это был бы какой плюс, какая политическая мотивация для граждан Украины мусульманского вероисповедания. Президент Украины Владимир Зеленский своим указом от 30 июля 2020 года поручил правительству рассмотреть вопрос предоставления государственного статуса ряду религиозных праздников, среди которых Рамадан-Байрам, Курбан-Байрам, Песах, Рош-Хашана, Ханука, Пасха, христиан западного обряда. В указе отмечено, что предложение подано, далее цитата, с целью обеспечения конституционных прав и свобод граждан, реализации равных прав и возможностей всех верующих, чествования истории, культуры, традиций украинского общества как многонационального и многоконфессионального. Конец цитаты. Курбан-Байрам – это один из крупнейших праздников мусульман, знаменующий окончание хаджа, паломничества в Мекку. Отмечается через 70 дней после праздника Араза-Байрам. Украина в центре внимания. Расскажу вам о новостях материковой части Украины. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, комментируя победу Украины в суде Амстердама по делу о принадлежности скифского золота, отметил, что официальный Киев не остановится на этом. Об этом он сказал на брифинге 27 октября. Вчора Україна здобула дійсно важливу перемогу в апеляційному суді Амстердама. Суд постановив повернути до України так зване скіфське золото. Президент України Володимир Зеленський, вітаючи це рішення, заявив, що ми повертаємо своє завжди, повернемо і скіфське золото, і Крим. Я хочу, щоб всі ми керувалися саме таким підходом, саме таким настроєм. Іноді не все відбувається одразу, але коли наполегливо, системно, якісно працюєш, то все, що хочеш, відбудеться. Я хочу підкреслити, що це рішення є лише однією з перемог України в юридичній площині. Рішення стало можливим завдяки довгостроковій, наполегливій роботі дипломатів і юристів МЗС України, Міністерства юстиції, Міністерства культури та інформаційної політики. МЗС веде системну роботу у міжнародних судах. Притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності за її злочини в ході агресії проти України – це теж одна з цілей стратегії зовнішньополітичної діяльності нашої держави. Йдеться і про морську справу, і про справу Україна проти Росії, в якій держава-окупант звинувачується у тероризмі та порушенні прав людини, і про інші справи. МЗС, у свою чергу, системно працює над тим, щоб
Ці справи стали нашою перемогою, а Росія понесла повну відповідальність за свої порушення та злочини. Ми не зупинимося, ми навчилися грати вдовгу та вигравати. Министр призвал украинский бизнес использовать иностранные и международные суды для защиты своих прав, нарушенных на временно оккупированной территории Украины. Ранее заместитель министра юстиции Украины Валерия Коломиец после заседания суда в комментарии телеканалу 1+1 рассказала о мотивации суда в принятии решения в пользу Украины. Дамський апеляційний суд, він визнав, що до нас буде повертатися колекція скіфського золота через те, що це саме наше українське історичне надбання. Визнали те, що це якраз українська частина культури, і вона на сьогоднішній момент не може повернутися до Криму, оскільки він є тимчасово окупованим. Директор так называемого Центрального музея Тавриды, основанного после оккупации России и Крыма в Симферополе, Андрей Мальгин в комментарии радио «Крым Реалии» сообщил, что не исключает возможности обжалования решения апелляционного суда. Это абсурдное решение, которое нарушает не только права крымчан в доступе к их культурному наследию, но и элементарную логику, которая была отражена в контрактах, подписанных крымскими музеями с музеем Алларда Пирсона. Мне кажется, что кроме всего этого решение голландского суда, оно просто является образчиком таких двойных стандартов, в то время как немцы, голландцы отдают и возвращают объекты культурного наследия, в свое время награбленные и в Африке, и в Азии, туда, откуда они были взяты, по отношению к Крыму демонстрируется прямо противоположная логика. Подконтрольные России власти Крыма отреагировали на это решение суда. Российский глава Крыма Сергей Аксенов в социальных сетях назвал решение ожидаемым из-за, цитата, «враждебного» отношения европейских судов к Крыму и соседней с ним России. Новости. Переходим к новостям спорта. Завершились 3 матча 1/8 Кубка Украины. Полтавская Ворскла уверенно обыграла Ривненский Верес со счетом 1-3. Донецкий Шахтер не испытал проблем в матче с одесским Черноморцем со счетом 0-3. Выиграли горняки. А действующий обладатель Кубка Киевская Динамо обыграла Мариуполь со счетом 1-2. Жеребьевка четвертьфинала состоится позднее, когда свой матч сыграют Днепр-1 и черкасская команда ЛНЗ. Его перенесли из-за вспышки коронавируса в составе черкащан. Крымское утро. Ну и традиционно расскажу вам о погоде. В четверг, 28 октября, в центральных, южных и восточных районах Крыма сохранится высокая пожарная опасность. При этом существенных осадков не ожидается. Об этом сообщает пресс-служба местного гидрометцентра. В Симферополе переменная облачность и без существенных осадков. Ветер северо-западный от 7 до 12 метров в секунду. Температура воздуха ночью от 0 до +2, днем от 11 до 13 выше 0. В Севастополе переменная облачность и без осадков. Ветер северный от 5 до 10 метров в секунду. Температура воздуха ночью от 4 до 6 выше 0, днем +14, +16. На южном берегу Крыма, по прогнозам украинских синоптиков, облачно с прояснениями и без осадков. Ветер юго-восточный до 1,5 метра в секунду. Температура воздуха ночью +5, днем до +10. В Евпатории облачно с прояснениями, без осадков. Ветер северный до 3 метров в секунду. Температура воздуха ночью опустится до 0 градусов, днем прогреется до 11. В Керчи, как сообщает украинский гидрометцентр, переменная облачность, без осадков, ветер западный от 5 до 10 метров в секунду, температура воздуха ночью +3, +5, днем +11, +13. Это были все главные новости на сегодняшнее утро. Напомню, что у нас есть приложение для iOS и Android. Вы можете скачать его и читать там наши новости на украинском, русском и крымско-татарском языках. Также напомню, что там можно слушать наши радиоэфиры, которые, к слову, меняют формат со следующей недели, меняется и время вещания. Ни в коем случае не переключайтесь с волны радио «Крым Реалии», следите за всеми обновлениями. Через 15 секунд в студии появится мой коллега Сергей Макрушин. В эфире радио «Крым Реалии» «Крымское утро».
Доброе утро, Крым. В эфире радио «Крым Реалии». Сергей Макрушин у микрофона. Мы приступаем к центральной части нашей программы. Поговорим о том, как преследуют, крымских судей следственные органы Украины. Поговорим об их уголовных делах, в отношении тех крымских судей, которые в 2014 году перешли работать в созданные оккупационными властями судебные органы. Я напомню номер телефона, по которому вы можете к нам присоединиться, к нашему разговору. 8 800 10 06 926. По этому номеру к нам можно дозвониться из Крыма. 044 490 2905. Этот номер телефона работает для тех, кто слышит нас на материковой части Украины. Также я напомню, что мы ведем прямую видеотрансляцию на канале Крым Реалии в YouTube. Присоединяйтесь к нам на этой площадке. Там же вы можете комментировать происходящее в нашем эфире, задавать вопросы нашим собеседникам или дополнять ту информацию, которая звучит в нашей программе. 8 800 10 06 926. Итак, начнем. Прокуратура Автономной Республики Крым и Севастополя направляет в украинские суды обвинительные акты относительно крымских судей, которые перешли в 2014 году в судебную систему России. Так, в сентябре 2021 года в суд был направлен обвинительный акт в отношении Вахтанга Чубабри, который в 2014 году пошел на сотрудничество с российскими властями, привлек к административной ответственности во время своей последующей практики троих крымских татарских активистов и назначил им наказание в виде штрафа от 5 до 10 тысяч рублей. Также он незаконно привлек одного из активистов к уголовной ответственности, приговорив его к 1 году лишения свободы. Я процитирую сообщение прокуратуры Автономной Республики Крым. Речь идет, собственно, о событиях 3 мая 2014 года, когда крымско-татарские активисты перекрыли дорогу на нескольких участках трасс, выступая против оккупации Крыма и незаконного запрета въезда на полуостров председателю Меджлиса крымско-татарского народа. Говорилось тогда в сообщении. 21 октября сообщалось о том, что под руководством прокуратуры Автономной Республики Крым и Севастополя в суд направлены обвинительные акты в отношении 3 людей подконтрольного России Верховного суда полуострова, обвиняемых в причастности к преследованию одного из лидеров Меджлиса крымско-татарского народа. Информированный источник в ведомстве сообщил Крым Реалии, что речь идет о Зенькове Викторе Ивановиче, Крючкове Игоре Игоревиче и Козыреве Алексее Викторовиче, которые причастны к вынесению решения в отношении заместителя главы Меджлиса крымско-татарского народа Ахтема Чайгоза. Крымским судьям, оказавшимся под украинским следствием, судя по уже имеющейся судебной практике, у меня есть несколько решений украинских судов в отношении крымских судей, мы их сегодня разберем тоже подробно, грозит от 12 до 15 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Привлечение к уголовной ответственности – это не единая мера, которая грозит крымским судьям, нарушившим присягу. Так, в августе 2021 года Совет национальной безопасности и обороны Украины расширил санкционные списки, включив туда ряд российских и крымских судей. Крымскими судьями пополняются также санкционные списки Евросоюза. Об этом всем мы поговорим сегодня в нашей программе. Я напомню, что вы можете присоединиться к нашему эфиру. Сделать это очень просто. Пишите в комментариях под трансляцией, которую мы ведем на канале Крым Реалии в YouTube, и звоните нам по телефону 8 800 10 06 926. Те судьи, о которых сегодня будет идти речь, они тоже могут дозвониться к нам по телефону. Мы оставляем за ними право для комментариев, в том числе и в этом эфире. Я приветствую в нашем эфире Александра Пикуля, начальника отдела прокуратуры Автономной Республики Крым и города Севастополя. Доброе утро. Доброе утро. Итак, давайте со статистики начнем. Ведь не все судьи остались в Крыму после 2014 года. Какая-то часть небольшая все-таки выехала на материковую часть Украины. Но по данным прокуратуры Автономной Республики Крым, какое количество судей, которые работали в Крыму на момент 2014 года, находятся сейчас под подозрением по 111 статье? Это государственная измена. Загалом на території Автономної Республіки Крим працювало станом на 2014 рік майже 500 суддів, якщо точніше це 492, з яких більше 40 указами президента переведено до судів на материкову частину України. Інші залишились працювати в незаконно утворених судах на окупованій території півострову.
На сьогоднішній день прокуратура Автономної Республіки Крим здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях відносно 193 суддів Автономної Республіки Крим за фактом вчинення ними державної зради. Оскільки такі особи на даний час перебувають на тимчасово окупованій території, досудове розслідування указаних кримінальних провадженнях на даний час зупинене. А сколько обвинительных актов направлено в суд? Саме прокуратура Автономної Республіки Крим процесуальне керівництво здійснюється лише з початку 2020 року. До цього ним займалися прокурори Офісу Генерального прокурора. Вже починаючи з 2020 року в порядку спеціального досудового розслідування, де ще раніше були отримані такі дозволи, нами направлено до суду 33 обвинувальні акти відносно зрадників. Насколько быстро идет рассмотрение этих дел? Есть ли количество приговоров, да, которые уже вынесли суди? Враховуючи, що лише в травні набув чинності відповідний закон, яким розблоковано можливість заочного кримінального переслідування таких осіб, тому на даний час ще вироків немає, але ми рухаємося в цьому напрямку. Угу. Давайте поговорим о том, как процессуально проходит такое судебное дело, да, потому что самого обвиняемого нет на материковой части Украины. Как им сообщают об их статусе, как их приглашают принять участие в судебном заседании? Есть ли право на защиту? Звичайно, в кожному випадку призначається адвокат. Відповідності до вимог КПК публікуються відповідні повістки на сайтах Офісу Генерального прокуратури та у відповідних урядовому кур'єрі. Таким чином вони викликаються в судові засідання, призначений захист, порушення захисту обвинувачених чи підозрюваних в даному випадку виключається. А были ли случаи, когда действительно судьи каким-то образом выходили на связь, может быть, связывались с защитником? На даний час таких мені фактів невідомо. Благодарю вас за комментарий. Я напомню, что с нами на связи был Александр Пикуль, начальник отдела прокуратуры Автономной Республики Крым и города Севастополя. Я напомню, что мы ведем прямую трансляцию не только на средних волнах, на частоте 648 АМ, также мы ведем прямую видеотрансляцию на канале Крым Реалии в YouTube. Открыл я ее перед собой для того, чтобы читать ваши комментарии, которые вы нам пишите. Так, я напомню еще раз номер телефона 8 800 1006 926. По этому номеру к нам можно дозвониться из Крыма 044 490 2905. Этот номер телефона работает для тех, кто слышит нас на материковой части Украины. Итак, я ранее говорил, что под государственным обвинением оказались подконтрольные России судьи, которые выносили решения в отношении в том числе и Ахтема Чийгоза. Еще одна судья, которая принимала участие в этом преследовании, да, и по делу 26 февраля, и конкретно по делу Ахтема Чийгоза, это Галина Редька. Сейчас она работает в подконтрольном России Верховном суде Крыма. На материковой части Украины госпожа Редька также обвиняется в государственной измене. Зрители нашей трансляции могут видеть скриншот с сайта Деснянского районного суда Киева. Это скриншот, да, это сообщение, вызов датирован декабрем 2020 года. В едином реестре судебных решений пока нет сведений о ходе рассмотрения этого дела. Кроме того, 11 октября стало известно, что в отношении Галины Редько введены санкции Евросоюза. С нами на связи Ахтем Чийгоз, народный депутат Украины от партии Европейская солидарность, заместитель главы Меджлиса крымско-татарского народа, бывший политзаключенный. Ахтем ага, доброе утро. Доброе. Помните ли вы тех судей, которые участвовали в процессе над вами, а сегодня сами находятся под следствием? Ну, как такое забудешь? 3 года, из них 2 года ежедневные суды, больше 154 судебных заседаний практически каждый день. Расскажите о том, как проходил процесс и как они выполняли, эти судьи, свои функции, и какими вы видите их функции в процессе над вами? Ну, судья, о которой вы говорите, она вообще отличилась тем, что
у меня, в принципе, находясь в СИЗО, закончился срок содержания под стражей. И, в общем-то, трое суток я провел в СИЗО без решения так званого суда. Ну, всем было понятно, да и я, и адвокаты мои знали, что это никак не будет служить каким-то основанием, чтобы меня там вот из СИЗО выпустили, потому что там эти так званые судьи что-то там не успели или там процессуально что-то нарушили, там такого понятия вообще не существует, как не существует самой судебной системы. И она без меня, не вызывая, не проводя каких-либо заседаний, вынесла решение вот как раз на эти там 3-4 дня мое продление ареста. Ну, вот представьте себе, ты потом об этом говоришь, приезжаешь на так званый суд, и адвокаты там профессионально готовят соответствующие заявления. Они в тупую сидят и говорят, суд уходит на совещание, уходят, через 20 минут приходят и, как ни в чем не бывало, продолжают отрабатывать вот эту вот свою участь вот в тех карательных функциях, которые, в общем-то, само государство Россия как государство сегодня является такой вот системой. На материковой части Украины Галина Редька и другие судьи, которые причастны в том числе и к вашему преследованию, я напомню, что это Виктор Зиньков, Игорь Крючков и Алексей Козырев. Да, они находятся под обвинением. И как вы относитесь вот к перспективе, насколько она вероятна уголовного наказания этих лиц? Ну, Козырев вообще являлся, его прислали уже в качестве так званого члена Верховного суда Крыма, но он является ФСБшником Саратова. Его привезли как смотрящего над действиями Верховного суда. И у нас очень часто были перепалки между мной и им, потому что он проявлял особое такое рвение по, скажем так, неприязни вот, против нас, крымских татар. И, наверное, практически каждое заседание суда я выражал им недоверие. Это была некая такая форма мести за чем ты можешь ответить, как показать свое отношение к ним. Что касается санкций и вообще вот возбужденных и вот этих уголовных дел, а потом, надеюсь, по всем ним будут в Украине приговоры, они очень сильно на них действуют. Кто бы что ни там со стороны, я бы сказал, не оценивал эти действия, я вам скажу, что у меня были беседы и со следователями СК в Крыму, и с ФСБшниками. Они понимают, что вот необратимость наказания, то есть во времени неограниченное, они сами по такой же технологии действуют. Они сами же как бы приучены, как псы, мстить, несмотря там сколько времени прошло. Поэтому они очень раздражаются, это их очень задевает, они нервничают сильно и понимают, что вот где-то подсознательно это им все время напоминает о том, что через какое-то время в любой точке мира это их догонит. Ну и не могу не спросить о времени, насколько своевременна вот реакция украинских правоохранительных органов, насколько своевременна реакция европейских институтов, которые расширили в итоге санкции, в том числе и на госпожу Редько.
Ну, это в первую очередь зависит от нашей инициативы, я имею в виду от наших соответствующих органов в Украине, насколько быстро они, насколько качественно они это готовят. К сожалению, с этим есть очень большие проблемы. Это только вот малая часть того, что нужно сделать в этом плане. Я еще раз повторяю, я все эти 4 года об этом говорил. Еще с тюрьмы звонил сюда или через адвокатов передавал, что тысячи людей, которые на уровне там, чиновников правоохранительных так званых органов, на уровне исполнительной власти, на уровне вот этих вот выборных органов местного самоуправления участвовали, подготавливали и обеспечивают так званую легитимность оккупационной власти, они очень хорошо и успешно приезжают в Украину, пользуются всеми благами Безрежа и потом катаются по миру. И такое ощущение, что такие вот громкие выпадки, которые там ловят кого-то, как Сигаряна, например, да, и на таких очень много, и их всех должно догнать наше правосудие, тем более, что они сами своими ножками пересекают здесь на материке и пользуются этими благами. Я благодарю вас за комментарий. Напомню, что с нами на связи был Ахтем Чийгоз, народный депутат Украины от партии «Европейская солидарность», заместитель главы Меджлиса крымско-татарского народа и бывший политзаключенный. Мы продолжаем разговор об уголовных делах крымских судей, которые по версии украинского следствия нарушили присягу, данную народу Украины, да, присягу судьи. Обвинительные акты в отношении этих судей направляются в суд. О количестве этих обвинительных актов говорил ранее в нашем эфире представитель прокуратуры Автономной Республики Крым. И несмотря на то, что вынесенных решений судебных, уже итоговых, да, приговоров еще мало, но они все-таки есть. Они есть в едином реестре судебных решений Украины, он открыт, вы можете самостоятельно зайти, поискать и ознакомиться с этими решениями. Большинство из них выписаны, ну, можно так сказать, да, по типовому, ну, потому что состав преступления, которое обнаруживают украинские следственные органы у таких судей, он очень похож. Я сейчас процитирую решение Святошинского районного суда города Киева от 11 июля 2019 года. Это приговор гражданки Украины, которая на момент 2014 года работала судьей апелляционного суда Автономной Республики Крым. И вот что говорится в решении суда, да, в чем, собственно, вина этой судьи. Она лично приняла участие в создании и функционировании на территории Автономной Республики Крым системы незаконных органов оккупационной судебной власти Российской Федерации. В течение марта-ноября 2014 года, находясь в помещении апелляционного суда Автономной Республики Крым на улице Павленко в Симферополе, продолжила осуществлять правосудие, здесь оно взято в кавычки в решении суда, на основании части 5 статьи 9 Закона России номер 6 ФКЗ, руководствуясь как так называемый судья апелляционного суда Крыма законодательством России, то есть незаконно созданного на временно оккупированной территории Украины судебного органа России до создания и начала деятельности на оккупированной территории Украины судов Российской Федерации. Также указано, что она подготовила и подала в Высшую квалификационную коллегию судей России личное заявление о рекомендации на вакантную должность судьи, незаконно созданного на территории Крым, Верховного суда Республики Крым и необходимый для этого пакет документов. Также установлено, что она была назначена на должность судьи Верховного суда Республики Крым. Продолжаю я цитировать это решение суда. И особое внимание, да, уделяется все-таки возможности защиты. Вот защитник на заседании, который
который был назначен, государственный защитник, он пояснил, что не было даже возможности связаться с обвиняемой и выяснить ее правовую позицию относительно выдвинутого обвинения. Продолжим мы анализ судебной практики, судебных решений в нашем эфире буквально через несколько секунд. Продолжаем наш эфир. К нашему эфиру подключается Роман Мартыновский, глава Украинского регионального центра по правам человека. Роман, доброе утро. Доброе утро. Итак, давайте поговорим о той судебной практике, которая уже сложилась в украинских судах в отношении тех судей, которые в 2014 году перешли на судопроизводство по законам, как это определяет Организация Объединенных Наций в своих резолюциях, да, по законам оккупирующей державы. Итак, вы наверняка видели, да, эти решения судебные. Что можно о них сказать? Насколько тщательно они выписаны, насколько можно понять из этих текстов, было соблюдено право обвиняемого на защиту, насколько он был уведомлен вообще о том, что в отношении него ведется такое уголовное производство? Я хочу сразу отметить, что в судебном реестре решения не полностью публикуют, отдельная информация все-таки является закрытой, поэтому вот как раз тот момент, о котором вы только что сказали, можно ли сделать вывод, с уверенностью можно ли сказать, что эти люди надлежащим образом были уведомлены о судебном разбирательстве в отношении них, я не готов здесь подтвердить, что действительно это можно сделать, прочитав такое судебное решение. Если бы эти судебные решения были открыты в этой части, возможно, можно было бы более четко прокомментировать. В то же время, если проанализировать просто общую информацию, которая излагается в этих разделах, которые посвящены уведомлению, то мне кажется, что суды все-таки достаточно тщательно подходят к этому вопросу. И надеюсь, что они все же надлежащим образом уведомляют. Хотя проблемы все же есть, и проблемы эти связаны с тем, что эти люди находятся на оккупированной территории. Насколько убедительно выглядит доказательная база, которая собрана, потому что речь идет о тех действиях, которые были совершены на территории, которая сейчас недоступна украинским правоохранительным органам, и насколько эффективно, на ваш взгляд, расследованы эти действия и доказана вероятная вина обвиняемых. В материалах дела, я об этом только что говорил, есть официальные документы, есть указы российского президента о назначении судей, есть сведения о том, что сами судьи писали заявление, да, о том, что они хотят заместить должность судьи в Крыму, насколько эти доказательства являются существенными и могут говорить действительно о вине. Я сразу хочу сказать, что в любой ситуации, конечно, любую ситуацию можно довести до абсурда. И можно оспаривать даже документы, которые находятся на официальных веб-страничках государственных органов Российской Федерации. Я говорю не о тех органах, которые в Крыму находятся даже, а о тех, которые находятся на территории Российской Федерации. Да, поэтому мы же, когда идем в судебное заседание, не требуем от судьи заверенную надлежащим образом копию приказа о ее назначении на должность судьи, указа, точнее, президента Российской Федерации. Поэтому, еще раз говорю, любую ситуацию можно довести до абсурда, однако отрицать вещи, которые являются очевидными, наверное, все-таки сложно. А очевидным является то, что эти судьи назначены этими указами, это то, что в судебных реестрах, опять же, в официальных страницах этих судов есть судебные решения, которые выносятся этими органами. И даже если мы не доверяем этим страницам этих судов, которые расположены на оккупированной территории, то на страницах судов, которые расположены на территории Российской Федерации, это и кассационные суды, и когда дело рассматривается, например, в апелляционном порядке, в некоторых случаях, можно найти сведения о том, кто конкретно, какой судья в первой инстанции или во второй инстанции рассматривал это дело. Вот. И уж и доверять официальной информации, которая находится на сайте Верховного суда Российской Федерации или которая находится на сайтах кассационных судов, расположенных на территории РФ, наверное, все-таки в этой ситуации было бы просто полным абсурдом.
Я напоминаю, что беседуем мы с Романом Мартыновским. Напомню, что в нашу студию можно дозвониться по телефону 8 800 10 06 926. Если вы слышите нас в Крыму, если вы слышите нас на материковой части Украины, вы можете дозвониться к нам по телефону 044 490 29 05. Итак, продолжаем мы наш разговор. И следующий вопрос по вашему мнению. Насколько с 2014 года украинское законодательство все-таки смогло адаптироваться, да, для того, чтобы вот подобные суды, они все-таки выглядели, да, более юридически выверенными, и чтобы, да, минимизировать возможность успешного обжалования таких решений судов, например, в Европейском суде по правам человека? Ну, я бы сказал так, что любое решение, любой приговор потенциально может стать предметом его исследования в Европейском суде по правам человека. Запретить кому-либо обращаться в Европейский суд мы не можем. Поэтому бояться того, что эти дела окажутся в Европейском суде, наверное, не стоит. Это первое. Второе, то, что законодательство за это время сделало определенный шаг вперед, это тоже факт очевидный. Однако, на мой взгляд, если говорить о каких-то самых существенных вещах, то я бы все-таки обратил внимание на то, что есть соответствующая резолюция Комитета министров Совета Европы, она старая, 1973 года, но тем не менее там изложены определенные принципы, касающиеся заочного рассмотрения дел. И вот мне кажется, что все-таки в этой части есть проблемы с законодательством, потому что не предусмотрена на сегодняшний день возможность для лица, в отношении которого был поставлен приговор в порядке заочного судопроизводства, подать заявление об отмене этого приговора. Когда подается не апелляционная жалоба, подается заявление об отмене, это решение отменяется, если лицо явилось в суд и готово отстаивать свои интересы, защищать себя в суде, и начинается новый пересмотр дела, уже с участием этого лица. Вот мне кажется, эту процедуру все-таки нужно было бы вводить, потому что на сегодняшний день у нас есть возможность только, у этих людей, точнее, есть возможность обжаловать только сразу в апелляционном порядке. Есть и некоторые другие моменты, которые касаются, возможно, вопросов, связанных с предъявлением подозрений. Но еще раз хочу подчеркнуть, что все-таки определенные вещи были сделаны, и, возможно, мы коснемся этого примера позднее. Это в том числе вопросы, связанные с рассмотрением ходатайств о применении такой меры пресечения, как заключение под стражу подозреваемых лиц. И о состязательности в этих процессах тоже я не могу не спросить, потому что слушатели вот наши могут спросить, ну что вы нам, мол, рассказываете? Ну вот в Крыму, да, есть политические преследования, в общем, с каким обвинительным заключением прокурор пришел в суд, такой приговор и получат, да, мол, на материковой части Украины то же самое происходит. Вот давайте поговорим об этом, насколько состязательны такие процессы, учитывая, да, ну вообще ситуацию. И у меня вот в руках есть определение Голосеевского районного суда города Киева. Судья Колдина отклонила ходатайство прокурора Автономной Республики Крым, который обратился в суд с ходатайством о применении к подозреваемому в уголовном производстве по статье 111 ареста, да, ограничительные меры в виде содержания под стражей. И аргументируется это в том числе и тем, что подозреваемый был ненадлежащим образом уведомлен, да, о необходимости явиться в следственные органы. Может ли это нам говорить о том, что действительно есть какая-то состязательность, и что доводы той же прокуратуры, которая обращается в суд, они все-таки исследуются, и если они ненадлежащие, то они могут быть возвращены? Сергей, ну, в первую очередь хочу сказать спасибо вам за этот вопрос. Честно говоря, он мог бы стать предметом отдельной большой такой дискуссии, отдельной передачи. А конкретно могу ответить следующее. То решение, о котором вы говорите, оно было постановлено еще в 2018 году. И после этого произошли определенные, были внесены соответствующие изменения в Уголовно-процессуальный кодекс Украины. Хотя, опять же, хочу подчеркнуть, 3 года почти потребовалось для того, чтобы обратить внимание на эту проблему и внести изменения. Можно было бы сделать гораздо быстрее все это. Так вот,
В тот момент судья отказывала по той причине, что применить меру пресечения в виде заключения по страже можно было только в отношении лица, который объявлен международный розыск. Как вы знаете, с объявлением международный розыск лиц, которые подозреваются по государственной измене, достаточно непросто. Интерпола свой взгляд на эту ситуацию, и поэтому, ну, скажем так, именно это послужило формальным основанием, поскольку не было сведений от Интерпола о том, что лицо находится в реестре соответствующем, поэтому было отказано применение этой меры пресечения. А сейчас в законодательство внесены изменения, и теперь уже для того, чтобы применить такую меру пресечения, достаточно доказать органам следствия, что лицо укрывается на оккупированной территории либо на территории государства-агрессора. То есть, если бы это ходатайство рассматривалось вот сегодня, то, по всей вероятности, решение судьи было бы другим. Ну и там есть еще масса вопросов, связанных с тем, все-таки в нашем законодательстве нечетко сформулировано определение, что значит лицо, оголошенное в международный розыск. Потому что органы следствия считают, что достаточно того, чтобы это сделал следователь, и это уже свидетельствует о том, что лицо объявлено в международный розыск. В то же время и защита, и если существуют другие точки зрения у суда о том, что для того, чтобы человек считался объявленным в розыск, необходимо подтверждение от Интерпола. То есть, чтобы он реально был внесен в соответствующие реестры. Спасибо вам за беседу. Я напомню, что с нами на связи был Роман Мартыновский, эксперт Украинского регионального центра по правам человека. Мы продолжаем наш эфир. Напомню, что говорим мы сегодня об уголовных делах в отношении судей, которые в 2014 году перешли на судопроизводство по российскому законодательству, по законодательству оккупирующей державы, как это определено резолюциями Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Я напомню, что каждый наш радиослушатель, даже тем более, если эта фамилия была сегодня упомянута в нашем эфире или судебное решение было по этому человеку упомянуто в нашем эфире, к сожалению, здесь фамилии закрыты, как персональная информация, их еще предстоит устанавливать. Вы можете дозвониться к нам в эфир. Возможно, у вас есть позиция, которую вы бы хотели озвучить нам и нашим радиослушателям по этим уголовным производством. Номер телефона 8 800 10 06 926. И далее мы поговорим о еще одной истории. Она выбивается из общего ряда уголовных дел по крымским судьям, которые работали в Крыму на момент 2014 года. Сейчас мы поговорим о деле бывшего главы апелляционного суда Крыма Валерия Чернобука. В 2014 году от его имени на сайте апелляционного суда Крыма было опубликовано обращение к крымским судьям. Там говорилось о том, что необходимо брать российские паспорта и переходить на судопроизводство по законам России. Господин Чернобук в 2014 году даже провел как минимум одну лекцию. Почему я об этом говорю? Потому что я присутствовал на этой лекции, рассказывал судьям, судейскому корпусу Крыма о конституционном устройстве России. В интервью, которое он дал Крымскому центру журналистских расследований, он говорил о том, что крымские судьи, переходя на службу России, присяги судьи не нарушают. Давайте послушаем два фрагмента из этого интервью. Значит, суды Республики Крым работают на основании, первое, Конституции Российской Федерации, второе, на основании тех процессуальных законов, которые указаны в законе о порядке принятия в Российскую Федерацию и образованию ее в составе нового субъекта Российской Федерации. Я, прізвище, ім'я та по батькові, вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно та справедливо здійснювати правосуддя, підкоряючись лише закону та керуючись принципом верховенства права, чесно і сумлінно виконувати обов'язки судді, дотримуватися морально-етичних принципів поведінки судді, не вчиняючи дій, що порочать звання судді та принижують авторитет судової влади. Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу, мы принимали присягу судьи, она так называется. Поэтому ни один судья, который решил остаться работать судьей в апелляционном суде, в местных судах,
Республики Крым не нарушают присягу судьи Украины. Это как присяга, как клятва Гиппократа на самом деле. То есть какая разница, в какой стране врач осуществляет свои функции. Главное, чтобы он делал это честно и не во вред своему пациенту. Это был фрагмент интервью, которое глава апелляционного суда Крыма Валерий Чернобук дал Крымскому центру журналистских расследований в марте 2014 года. Пригласил съемочную группу и на лекцию, где он учил судейский корпус, значит, основам конституционного устройства Российской Федерации. И, как стало известно уже после этого, вскоре, вот после такого, да, после того, как этот чиновник проявил такое рвение, да, этот судья, ему пришлось выехать из Крыма. На его место был назначен другой руководитель апелляционного суда Крыма. И началась история вот дела Валерия Чернобука. Она очень долгая, ей уже более 7 лет. Был Валерий Иванович объявлен в розыск, потом был найден, был отправлен под арест, потом из-под ареста вышел, и сейчас его дело рассматривается в Печерском районном суде города Киева. Рассматривается уже несколько лет, и мы внимательно следим за ходом этого процесса. 2 недели назад прошло заседание очередное в Печерском районном суде города Киева. Я на него не смог попасть, потому что так получилось, что это интервью с Валерием Чернобуком записывал я, и как свидетель пока не могу присутствовать на заседаниях суда. Но на этом заседании суда присутствовала Александра Дворецкая, член правления общественной организации «Восток СОС», глава Крымского правозащитного центра «ДИА». Александра, доброе утро. Доброе утро. Итак, давайте поговорим о деле Валерия Чернобука. Ну, во-первых, по вашему мнению, почему это дело важно? Ну, в первую очередь, потому что, в принципе, в Украине имеется ограниченный доступ к временно оккупированным территориям и к тем людям, которые совершали государственную измену. Именно эта статья меняется судье. И очень важно, какая практика будет по первым делам в отношении таких чиновников и судей, и тех, кто находились на государственной службе и способствовали собственно, оккупации Крыма. Это важно еще и в том случае, потому что это такой кейс, который может служить примером для остальных. Будет ли нормально такое действие, считаться ли будет оно правильным и поощряться в суде украинской судебной системы, либо Украина будет защищать свои национальные интересы и, в частности, не только декларировать стратегию деоккупации, а и реализовывать ее на практике. В целом, что вы можете сказать о ходе судебного рассмотрения, в частности, по тому заседанию, на котором вы присутствовали? Я присутствовала на судебном заседании в качестве просто обычного слушателя. Это открытое судебное заседание, поэтому я приглашаю и слушателей радио, также если вы находитесь в Киеве, прийти на такое заседание и посмотреть своими собственными глазами, как это происходит. Но мое впечатление было такое, что Валерий Чернобук, он, в общем-то, уверен в том, что ему ничего не будет. Не знаю, эта уверенность внушает его в том, что он уже все порешал, или то, что он обложил себя несколькими такими защитными инструментами. Он одновременно и действующий судья, он это доказывает, и действующий адвокат, и также он использовал метод такого туризма в АТО в 2014 году, поскольку 45 дней он пребывал на территории проведения антитеррористической операции, и также теперь еще и говорит о том, что он является защитником Украины. Ну и мне показалось очень странным, что он делал слушателям в зале судебного заседания замечания. Например, мне он сказал, что я, наверное, за деньги прихожу на такие заседания, потому что иначе нет объяснения, почему его делом не ясно обычным украинцам. Хотя я крымчанка, и для меня это принципиально важное дело. Я уже говорил о том, что эта история длится более 7 лет, в том числе и с уголовным делом по статье 111. Как вы думаете, почему так долго это все длится и до сих пор нет решения суда, тогда как уже вот по целому ряду крымских судей, у меня вот в руках пачка этих решений судебных, есть уже приговоры, да, это, как правило, 12 лет с конфискацией. Эти все судьи, они недоступны украинскому правосудию сейчас, да, но вот есть человек, который доступен, но суд почему-то не дает оценку, долго очень дает оценку его действиям. Как вы думаете, почему? Ну, вы знаете,
знаете, здесь можно предполагать, я очень бы хотела верить в том, что украинское производство является довольно независимым, хотя странно, что это дело не рассматривает тройка судей, а рассматривает индивидуально судья. Также можно сказать о том, что адвокатом раньше судьи Чернобука был Олег Татаров, да, не последний человек в нашей стране. И, собственно, он также связан и с судьей, поскольку они находились в таких отношениях, он был научным руководителем судьи, который защищалась в Киевском университете. Ну и поэтому здесь может иметь место какой-то страх у судей вынести то или иное решение в связи с возможностью как бы лишиться своего места. Ну и я думаю, что Печерский суд, он в принципе известен своими очень политически мотивированными делами, поэтому рассмотрение идет довольно долго. Но, как мне кажется, именно мы с вами можем изменить ход такого судебного заседания, где общественное внимание заставит судей и прокуроров действовать в рамках закона, а не в рамках каких-то предварительных договоренностей. Я благодарю вас за комментарий. Напомню, что с нами на связи была Александра Дворецкая, член правления организации «Восток СОС», глава Крымского правозащитного центра «Дия». Остается добавить к этому разговору, что следующее заседание Печерского районного суда по делу Валерия Чернобука по статье 111 Уголовного кодекса Украины назначено в Печерском районном суде Киева на 10 утра 1 ноября. Напомню, что говорили мы сегодня в нашей программе о уголовных процессах в отношении крымских судей, которые в 2014 году не воспользовались возможностью перевода в суды на материковые части Украины. Вот в тех решениях, о которых я сегодня говорил, и которые уже вынесены украинскими судами, это очень хорошо выписано, что была возможность у крымских судей сохранить свой статус, перевестись на материковую часть Украины и в дальнейшем выносить решения именем Украины. Но решили они поспособствовать в создании российских судов на территории захваченного Крымского полуострова. И вот мы видим, как расследуются эти дела и как далее направляется в суд. Я еще раз говорю, что все те фамилии, которые были упомянуты в нашем эфире, если эти люди захотят воспользоваться своим правом на ответ, в том числе и в эфире радио «Крым Реалии», мы с удовольствием такую возможность предоставляем. Напомню, что каждый наш радиослушатель может принять участие в эфире радио «Крым Реалии». У нас есть открытый номер телефона, по которому можно дозвониться к нам в студию. 8 800 10 06 926. Звонки на этот номер бесплатные. Если вы хотите принять участие в эфире анонимно, предупредите об этом нашего редактора. Также я напомню, что есть у нас трансляция на канале «Крым Реалии» в YouTube. Присоединяйтесь к нам на этой трансляции, ставьте лайки, делитесь с друзьями для того, чтобы эту трансляцию, эти эфиры могли видеть как можно большее количество человек. Кроме того, я напомню, что вы можете написать нам на редакционную почту. Ее адрес есть на сайте Крым Реалии. Там же на сайте Крым Реалии есть форма обратной связи, через которую с нами связаться еще проще. Ну и в социальных сетях мы всегда рады общаться с вами. В завершении эфира я напомню, что в ноябре расписание эфиров радио Крым Реалии меняется. По крымскому времени в 17 часов начнется прямой эфир, да, до 17:45, и с 19:15 до 20 часов. Слушайте эфиры радио Крым Реалии за следующей недели. Внимательно следите за анонсами. Анонсы будут публиковаться и на сайте Крым Реалии, и в социальных сетях о том, как меняется сетка наших эфиров. Напомню, что когда у нас идут прямые эфиры, вы можете дозвониться к нам непосредственно в студию и принять участие в программе. Если в этот момент вы слышите нас в записи, например, да, то по этому номеру телефона 8 800 10 06 926 работает автоответчик. Ваши сообщения останутся на этом автоответчике. Мы внимательно слушаем каждое ваше сообщение. И потом, если это вам необходимо, мы пытаемся с вами связаться. Поэтому еще одна большая просьба. В таких случаях оставляйте какие-то свои контактные данные. Этот эфир для вас провел Сергей Макрушин. Не пропустите сегодня в 13:00 программу «Крымский вопрос» и в 18:15 вечернее шоу радио «Крым Реалии». Всего доброго, будьте здоровы.